Всем привет! Небольшой обзор электровелосипеда Заря Силач. Велосипед куплен 31 декабря 2012 года. За сезон 2013 года пройдено более 300, 3700 километров. После чего из строя вышел самостоятельно установленный вот такой велокомпьютер. Постоял на солнце и заглючил. И дальше показатели снимать точно нельзя было. Необходимость установки данного велокомпьютера необходима по простой причине. На спидометре имеется только скорость, заряд батареи, датчик низкого разряда, указатель включенного света фар и повороты. Все. Вот поэтому для того, чтобы знать, какой пробег и суммарный пробег необходим такой прибор на данный момент велосипед прошел уже более 4000 данные приблизительные потому что как я уже сказал выше не работает спидометр и успешно эксплуатируется дальше батарея жива то есть заряд э, еще держится, количество циклов заряд-разряд, заявленные заводом и затобителем, выдерживается. Э, жалобы некоторых владельцев электровелосипедов, электроскутеров э, на то, что заявленный пробег велосипед или скутер не выдерживают, э, я считаю связаны только с тем, что батареи стоят не серия DZM, которые являются тяговыми, а от... Бесперебойников, серия SF, GF и так далее. Батарея говорит о том, что эта батарея предназначена для работы с небольшим уровнем разряда и не позволяет эксплуатацию на таком виде транспорта. Они выходят очень быстро из строя. Проверить такую батарею очень легко, просто-напросто берется обыкновенный кантер и взвешивается батарея или же смотрится заявленный заводом изготовителем вес батареи. Серия DZM при 12 ампер часах не может весить менее 4 кг 100-150 грамм. Все зависит еще от конструкции корпуса. Батареи данного типа требуют постоянной зарядки после даже небольшого пробега. Если это выполнять, ресурс батареи увеличивается ну, минимум на 30%. Если не доводить батарею до разряда остаток 30%, батареи хватит минимум на 3-4 года. Свидетельствованием этого является владение подобным транспортом соседа по гаражу, который ездит на велосипеде более 3 лет, и в принципе батарея еще не менял. В велосипеде по большому счету проблемы могут возникнуть точно такие, как и у обыкновенного велосипеда. Потому что конструкция усиленная, но опять же велосипедного. Типа запаса прочности данного аппарата хватает. Вот велосипед, пробег я уже озвучил, его состояние на данный момент. В принципе, радует. Хотя, конечно, пластмасса не является сильным звеном, она достаточно хрупкая. Вот. Но при должном уходе нормально работает. При покупке велосипеда была сделана хорошая скидка, которую я потратил на вот такое седло, вот такой багажник, корф, амортизатор и подножки. После чего велосипед немножко изменил свой внешний вид и стал более комфортный. Я видел переделку такого велосипеда у нас в городе с амортизаторами и задняя получилась маятниковая вилка, то есть такая, как на мотоциклах это более сложная конструкция. Данная конструкция работает по принципу рычага. То есть точка под качения и вот на сжатие. Соответственно, комфортность достаточно высокая. Спицы не вылетают. Если этого не сделать или же ездить на велосипеде в базовой комплектации с жестким багажником, при полной нагрузке скорость развивать больше 20 км категорически не рекомендую. Спицы будут вылетать однозначно. Даже если их усиливать, все равно будут очень большие ударные нагрузки и спица вылетит. Поэтому инсталляция амортизатора даже возможно просто на обыкновенный багажник. Вот он. Конструкция так и остался. Сиденье просто закреплено сверху. Сосед, кстати, по гаражу именно так и сделал. Он оставил велосипедное сиденье и установил вот такой багажник. Велосипед с легкостью выдерживает пробеги 40 км с максимальной нагрузкой в 150 кг. Даже с умеренными подъемами, не требуя, скажем так, облегчения на подъемах в виде вытаскивания его вручную. Пробег Новоград, Волынский, Чижовка, озеро с пассажиром, со всеми подъемами достаточен по запасу емкости аккумуляторов, плюс остаток достаточно еще приличный для того, чтобы сделать небольшие прохваты по городу. Вот вид с этой стороны, в принципе, ну, по большому счету ничем не отличается от внешнего вида с той стороны. Ну, вот такая наклеечка у меня на остановках, когда подходят и интересуются техникой, задают вопрос, это что-то было? Нет, это не было, это стало, приклеил сам. По моим наблюдениям, данная наклейка и не только по наблюдениям, а с использованием высокоточного измерительного оборудования показало, что надежность велосипеда выросла в разы, покрышки не спускают, велосипед не ломается, пробег увеличился процентов на 40. Шутка, конечно, но если вы найдете наклейку Bentley, вам будет пахнуть еще дорогой итальянской кожей. Ну и общее резюме о данной технике следующее. Данная транспортное средство имеет место быть. Это уже, я считаю, не игрушка. Ну, а после последнего повышения цен это совсем не игрушка. Подходит вполне для небольшого города. И особенно, я считаю, удобным это как транспортное средство для молодых мам, когда есть необходимость поездок в магазин, отвезти, привезти ребенка в летнее время – от поездок на данном транспортном средстве получаешь массу удовольствия. Я, например, катаюсь на нем каждый день, и если не получается по погодным условиям, по катушкам на нем, ну, чувствую себя немножко обделенным. Ощущение при поездке как тяга, как у троллейбуса, даже звук соответственный. По опциям я еще хотел бы добавить то, что велосипед, то, что не видно, но то, что есть. Это есть такая система, как PAS. Она установлена с этой стороны. Не сама система, а датчик. Здесь вот. Когда вы начинаете крутить педали, не выжимая ручку газа, велосипед, контролер, который здесь установлен, дает импульс на электродвигатель. Двигатель, кстати, без щеточного типа. То есть никакого обслуживания вам абсолютно не требует. И велосипед начинает движение, импульс в зависимости от того, какая передача, а их здесь три, вот, от, от двух секунд до четырех. Ну, это так, приблизительно. Э, то есть, э, не обязательно газовать, можно в таком режиме ехать, э, и данный режим увеличивает пробег еще процентов на 15-20%. Ну, честно говоря, за все время использовал его очень редко. Но наличие данной функции это все-таки удобно. Следующий момент. Есть такое устройство, как круиз-контроль. Некоторые говорят, зачем он нужен, так как это не спортивный болид и ездишь не по хайвею. Объясняю. Все очень просто и удобно. При выбранной передаче первая, вторая или третья, Круиз-контроль начинает работать на скорости 20-25 или 30 километров, то есть выйдя на заданную скорость в зависимости от передачи, велосипед начинает ехать сам, не меняя скорости, независимо от того, в каком положении у вас ручка газа, то есть ручку газа вы вполне можете отпустить или держать в таком положении очень удобно эта функция и действует она до тех пор пока вы не нажмете ручку тормоза независимо левая правая вот она будет сработает система будет отключена и есть еще такая функция как э, низкий, э, срабатывание автоматики при низком заряде батареи для чего это нужно для того чтобы вы не угробили батарею если батарея серии ДЗМ или любая гелевая будет разряжена до емкости э, точнее не емкости, а вольтажа 10,5 вольта данная батарея может выйти из строя и восстановить ее, ну скажем так практически невозможно будет а если что-то вы и сделаете через специальные приборы то емкость ее значительно упадет э, загорается вот такая лампочка, когда батарея уже на подходе к данному скажем, напряжению. Велосипед, независимо от того, как вы газуете, переходит в скорость минимальную, порядка 80 километров. И, перейдя в эту скорость, вы еще сможете проехать около 5 километров. Ну, примерно на, в этом режиме, на такой километраж я и, скажем так, рассчитывал, как, когда была подобная ситуация. Была она всего лишь один раз, что говорит о том, что Емкости батареи, пробег максимальный. Для такого города, по крайней мере, в котором живу я, вполне хватает, чтобы эксплуатировать его без э, опаски, остаться где-то на обочине, пхать вручную и так далее. То есть преимущество перед скутером это то, что эксплуатация, скажем так, немножко дешевле. Говорить о том, что она вообще даровая нельзя, потому что батарея имеет свою цену и ресурсы их не, скажем так, имеют определенные ограничения. Кстати, на данный момент, помимо кислотных гелевых батарей, есть под данные блоки, литиевые батареи. Стоимость данной батареи через интернет я смотрел порядка 4 800 5 100 без зарядного устройства, потому что к ним еще идет отдельно зарядное устройство. Данная батарея имеет преимущество следующее. Ресурс ее около 10 лет. Заряжается полностью в пределах 2,5 часов. То есть за сутки можно вполне смело проехать больше 100 километров, ставя в промежутках на зарядку, что не может не радовать. Ну, конечно, вопрос рентабельности еще не проверен, потому что пока не было отзывов и общения с реальными владельцами такой техники на литиевых батареях. Это новинка, подождем. Посмотрим, как изменится цена, какие будут отзывы. Но, кстати, литий при хранении очень легко угробить, если его заморозить. Где-то в холодном помещении оставил, температура упала в пределах 15-20 градусов мороза батарея будет капут и восстановить ее нереально. А свинцовая батарея взял, выбросил и купил новые и ездишь за те же деньги. По пробегу они отбиваются. По моим грубым подсчетам, если не сгорит контролер, а он сгореть может только если туда полезть, вот, с попыткой улучшить, не надо улучшать то, что работает и без вас. Оно и так все сделано, достаточно надежно. Вот конструктивно, и вмешиваться в это я бы не советовал. Единственное, что некоторые рекомендуют режим э, заряда изменить, когда заряжается по отдельности каждая батарея. Кстати, при покупке данного транспортного средства рекомендую э, достать батареи. Вот, это будет нужно по двум причинам. Если этого не сделать, то в данном корпусе батареи стоят без амортизационных прокладок. И соответственно, когда вы едете, батареи хотят. Неимоверно вот. И следующий момент Батарею зарядил по отдельности каждую Вы выровняете заряд вот. Что скажется очень положительно На эксплуатации данного транспортного средства Слабым звеном Как я в принципе Уже к этому подошел Является здесь единственная Аккумуляторная батарея Все остальное достаточно надежно Даже при попадании под дождь На данном велосипеде Возвращаясь с Чижовки Попали в бурю сильным дождем. Кроме испуга ничего не было. Думали, что коротнет, взорвется и так далее. Но прятаться некуда было как раз. Был по закону подлости открытый участок. Велосипед выдержал успешно, за исключением того, что на скорости порядка 40 км влетели в залитую водой ямку и погнули диск. После чего диск был выровнен при помощи молотка и в принципе даже следов не осталось и результатом было спица поломана одна всего лишь навсего то есть в принципе никаких проблем не, не составило я думаю что если бы не было амортизатора вылетела бы половина спиц и обод нужно было бы менять в целом я хотел бы сказать что техника достаточно надежная ну, это подтверждается тем, что каждый день выезжая то ли на велосипеде, то ли на машине, на дороге встречаешь все больше и больше владельцев таких транспортных средств. Из недостатков поездки на таком транспортном средстве может быть только одно. Сохнут зубы от того, что не сходит с лица улыбка. Все, всем спасибо, до свидания, удачных покупок. Если вы надумали покупать такое транспортное средство и хорошей эксплуатации, не нарушайте правила дорожного движения. Всем пока.